старые религиозные календари сжигаю. Оп. Оп. Там наша горка. Красота, красотища. Эта зима прошла бездарно. Поставили подъемник, а искру, вернее фазу, так и до весны не нашли. Покатался только один раз зимой, и то на заре, 28 января 2022 года. Зима прошла бездарно, но зато 3 месяца катался на катке, на крыше, в центр парке. Это наш костерчик догорает. Сейчас немножко пошевелю.